Просто бой, если вдруг занесло. Мне так повезло жить в этом лете и слушать музло. И танцевать твоим бывшим назло. Прошлое не вспоминать перед сном. Ведь если мы любим, давай не будем как скучные люди. Снимать свою грудь и живо вниматься. Давай мы будем как красивые лица. Гулять, веселиться и не расставаться. Как жаль, что в одиночестве так хорошо, что ты привык жить в